Слово предоставляется директору Департамента общественных коммуникаций города Севастополя Чихареву Ивану Александровичу. Дорогие друзья, дорогие ветераны, дорогие севастопольцы, День памяти и скорби – особый день в истории нашей страны, в истории Севастополя, в истории всего мира. Это рубец, это шрам на нашей исторической памяти, это боль, это скорбь, но это начальная точка, начальный исторический момент величия народной воли, народного духа и первые шаги к нашей общей победе. Сегодня мы вспоминаем, сегодня мы скорбим, сегодня нашу душу переполняет чувство боли и гордости за страну, за народ, за Отечество и за героический город Севастополь. Я хочу пожелать нам всем стойкости, терпения и победы. Победы над самими собой, над нашими проблемами, нашими бедами, нашими тягостями. И я желаю нам всем мира, согласия и еще раз победы.